Хочу вам заснять, пока не начался дождь. Потому что сейчас как ливанет. Вот, Матис вывел трубу от камина. Вот сюда она выходит. Камин, получается, сразу при входе камин. Вот так он сделал. То есть он отрезал планку. Четко она зашла сюда в пазики. Вот, то есть в квартиру ничего не дует. Сейчас просто капец ливанет. Ух, ох, какая птичища! А ты кто? Ничего себе! Такой птеродактиль летел и на крышу приземлился. Нифига себе! Что ж это за птичка? Ну не орел, какая-то куропатка. Оно летело, я еще вижу, такой птеродактиль летит. Гляньте, целая курица.